Слава Богу, брати, сестри. Пам'ятаю, була ситуація. Я прийшов з недільничного зібрання до хати, я вже пройшло зібрання, я так сидячи задався собі питанням, для чого нам дана неділя, для чого ми йдемо в зібрання хто два рази в неділю, хто один раз, для чого ми це все робимо. І ви знаєте, читаючи цей вірш, роздумуючи над ним, я зрозумів, що знаєте, всі зібрання, всі свята. Всі, всі неділішні такі дні святкові, Бог дав, дав для нас, щоб ми переосмислили своє життя. Бог дав для нас, щоб ми себе перевірили, приходячи на це місто, щоб ми себе перевірили на Його вісах, щоб ми поставили себе, перевірили, чи ми не є можливо легкими на Його вісах. Хай Бог нам допоможе, а цей вірш хай буде для Його слави. Скажіть, друзі. Почему воскресенье нам длинной неделей перед апрель дено? Неужели для того, чтобы в праздном безделе смотреть до рассвета цветное кино? О нет, дорогие, дано воскресенье нам всем для молитвенной славы Христа. Пусть музыку псалмы и стихотворения услышат от нас в этот день небеса. Живого питья и духовного хлеба в молитвенном доме полны закрома. А ты от того, что в собрании не был, споткнувшись, на ровной тропе захромал. Отсюда все наши проблемы и беды, ошибки, падения, болезни души. Ты будешь в собрании? Нет, не приеду. Не нужно квартиру детей сторожить. Причин предостаточно разных и важных в свое оправдание можно найти. Хочу, чтобы ты знал, большая опасность тебя поджидает на этом пути. На улице было темно, и морозно опасливо сердце взметнулось к груди. И бабушка Лена решила, что поздно и небезопасно в собрании идти. И, сколько, и скользко и страшно, и еще неизвестно, что может случиться в дороге со мной. В раздумии чуть-чуть постояв у подъезда, она повернула обратно домой. А дома, напившись горячего чая, Закутавший в теплый домашний хават, она к телевизору будто случайно, нечаянно вроде бы вдруг подошла. Нажала привычно знакомую кнопку, настроив антенну, прибавила звук. Послушав события печальные сводку, сменила программу движением рук. Экран, как взорвался бездужным воем, в безумном веселье тряслась молодежь. Под звуки рок-музыки кручилась двое, скандируя странные слова «балдеж». А, ведь, а вот без белозубой, сверкая улыбкой, танцует девчонка, в чем мать родила. «Ах, бабушка Лена, уже ли не стыдно тебе любоваться на эти дела?» Но вот, наконец, под аккорды гитара, слегка ум, уморившись, уснула она и видит во сне подмигнувший лукаво, выходит с экрана к ней сам сатана. По руки кладет ей на плечи и ласково льнет. «Дорогая моя, отныне вот так же из вечера в вечер всегда поджидай у экрана меня». Кричит баба Лена, «Так я ж христианка, да как же ты смеешь ко мне приставать?» А дьявол смеется, «Зачем перебранки нам время с тобою напрасно терять?» Тебе телевизор собрание дороже, Ушла ты от Бога, теперь не взыщи. И слугам начальственно хлопнув в ладоши, Старушку левит, преисподнюю тащит. Кричит, упирается бабушка Лена На помощь Христа и Иисуса зовет. И вдруг от дремоты, очнувшись мгновенно, Экран погасив, на молитву встает. Нам пишут пророки, пришествие близко, Светильники масла заправить пора. А если закроет цветной телевизор, дорогу спасение тебе навсегда. Слава Богу. Хай Бог нам допоможе, щоб мы пильнували на життєвому шляху, де мы проводим наш час. Хай Бог благосувати. Аминь.